Пятницы, воскресные дни, религиозные праздники, посты, ложе супружеское, раздельное. Если только падает зачатие в неположенное время, как правило, дети не в радость родить. Они с недостатками рождаются, умственно или физически, неуправляемые. И разные другие недостатки. Наркоманы, пьяницы по тюрьмам, по дурдомам и прочее, прочее. Их отмалывать надо. 150 Богородицы на каждой десятке Цариц Небесной. Прости жизнь мою, спаси семью мою, отмалывать надо. Свои примеры исправлять, додавать, что не додано, и сюда навозить. Записывать не только здесь, и в других храмах. И они переменятся. И будут иными. Солнце не зайдет во гневе вашем, сказано. Будьте как дети. Только что не поссорились за какую-то игрушку, а через минуту давай играть, Миша, они уже играют, забыли, что не стукнули друг друга. Кто первый скажет, прости того и наград. Ну тяга-то друг друга носить, один в одной мере, другой в другой мере. Помогайте им исправлять, сочувствуйте. Где бы сказать, не скажи, потому что знаешь, что он раздражительный. Крестите стол, когда садитесь за трапезу, читайте «Отче наш, Богородицу» и во имя Отца и Сына и Святаго Духа, Господи, благослови, говорите, а потом садитесь вкушать пищу. Психотропные добавки вот эти, яды, вот эти вот разные, которые мы знаем, вообще больше не знаем, чего едим, не имеют тогда силы такой разрушительной, аж те, что смертные мы слышим, испьют, не вредит их. Поэтому пользуйтесь этим, не ленитесь прочитать «Отче наш» и Богородицу недолго же и перекрестить стол. Вы глядите, какие мы сегодня. Одни психопаты да психопаты. Нам нельзя ничего сказать. Мы ничего не терпим, если не по-нашему. Это уже раньше не было такого. Вот в чем спасение. В терпении положено. Терпением вашим стяжите души ваши. Все построено спасение на терпении. Потом и сказано, претерпевый до конца, тот спасен будет. И вам говорю, ангел-охранитель будете призывать, он вам будет давать помощь. 5 ложек не добирайте, которые во гнев подаете часто и беспричинно, может быть, даже. Гнев бывает от чрева переполненного. Понемножку держите среду. Пятница. На ночь бы привыкнуть не вкушать вообще. Ангел-охранитель призываете перед сном. 3 раза. Святый ангел, ваш хранитель, мой, моли Бога, мне грешным, и с ним засыпайте, будет мирный и здоровый сон у вас. Не будет кошмара. Кто встает по ночам молиться, ангела-хранителя призывайте в начале, как ложитесь. Он возбудит, он знает, насколько организм загружен был сегодня. Либо же через час вы проснетесь, либо же в 3 сбудет, бывает 12. Но как только проснулись, вскакивайте, как пружина. Не давайте места неги, если только помедлите. Полежу еще немножко, а потом поднимусь. Больше не подниметесь. Он уложит сразу же, проклятый. Держите воду под рукой, святую. Потому что иной раз, как песка насыпет в глаза. Сразу же святую воду, и все улетучивается. Пока вы спите, он сидит в углу и сплетает козни, как вас поймать. А чтобы этого не случилось, вы сразу же, как только проснулись, не допустите никакой мысли, а сразу крестное знамя. Господи, благослови, трепещет вы, трясется, не терпя взирать и на силу его крестного знамени. И все сети его рвутся. Если же этого не сделать, он недоделанное дело мысль сразу.
или же вчерашнюю неприятность какую, или вчерашнюю суету какую. Чем бы содействовать человек? А как только вы примете эти мысли, он их развивает больше, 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 и так берет в работу, что и умыться забудешь, и пойдешь соседу доказывать свою правоту, руководствуясь бесовским наваждением, что как я не догадался тогда сказать это, что он дал ему. И весь день идет нескладный, и весь день кувырков, в раздражении, ничего не получилось, и там, и там, и там. И пробегал целый день, выхаркался и ничего не сделал. Вот это называется в работу взял. Садится на шею и хвостом гонит. Поэтому на каждой одежке в православном должен быть крестик. Во всех священных одеждах и у монахов нет ни одной одежки, где бы не было крестика. Там ему места нет. Идя из дому, крестите Господи, благослови во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Аминь. Идите, впереди крест. Ему нет места. Дети, читайте Царю Небесному, идя в школу. В конце окончания занятий достойно есть. Успеваемость увеличится. Богу угодно. Так делается в семинариях духовных и академиях. Это же не случайно. Это же люди писали, движимы Духом Святым. Это вот пример вот этот, который, говорю, берите и наказывайте детям и внукам. И будет у вас все ладно, и не будет врагу места. Прежде чем начинать дело, ангела-хранителя призови. Помните эти слова. Терпение вашим стяжите души ваши. Если он противится правде, поклонитесь ему, скажите, прости, да не ушла. И не разговаривайте больше. Если обратиться, так, конечно. Но всех любите, от всех бегите сейчас. Блюдите себя каждый. Всем желайте добра. Господь будет вас невидим вразумлять. Не одним, помните, хлебом будет сыт человек, а всяким словом Божьим. Вы же слышите, вот вы причастились, побыли в храме, вам легко. Мы говорим о Боге, нам расходиться не хочется. Мы чужие, а как родные. Почему это так? Потому что где двое или трое собраны во имя Мое, там я посреди них, говорит Господь. Господь пребывает благодатью своей здесь. И мы будем говорить до обеда и не наговоримся. Потому что душа питается вот этим вот духовным. Как телу надо телесная пища, так душе духовная. Если не давать пищи, это она заболевает, а от нее и тело. И тогда во всем непорядок. Наказывайте детям и внукам передавайте. Своим примером больше исправляйте. Что вы в святом углу были утром и вечером. Если они сейчас и не молятся, но когда Господь посетит, Он вспомнит то, что и мало слышал. Когда до горя, тогда все до Бога. Так тот, который научен, тот помолится, придет мысль блага и выйдет с положения. Затруднительно. А тот бы и помолился, так не знает как, потому что родители не научили его. Ведь вы в ответе за детей. Иосифа Волоцкого просите, студенты и ученики. Он дает рассуждение, хорошим оценкам еще и мышление надо правильное, чтобы оно не было искаженное. Ведь сколько грамотных дураков, вы же видите. Несмышленные люди грамотные по 2 института кончили. А как ума нет, так к чему диплом? А он дает рассуждение правильное. Вот к диплому вот это рассуждение, тогда полноценность. Вот чего просите. Телесное оно на немного, узко полезно. А духовное на все полезно, оно объемлет все. Как в Боге человек все переделает. Как духа нет,
Глядишь, и то, и то, и то надо делать, и не то, что делать, и глазам не глядеть. Ничего не сделать. Потому и молитва. Без меня не можете творить, и ни часо же. Если Господь даст, так сделаем, а не даст, так не сделаем. И хоть я и делал много раз, и знаю, как это делать, но, Господи, если Ты мне не поможешь, говорить, я не сделаю. Смиряйте души ваши. На кого возрю, только на смиренного, а гордому Господь противен. Поэтому каждый день по много раз говорит, Господи, избавь меня от проклятой гордыни, дай мне, Господи, святое смирение Твое. Каждый день говорите по много раз. И просите у Господа помощи, непременно будет вам. Вы же слышите, какое облегчение Господь дает после службы. Поэтому вот эти запоюшные, которые не могут приехать, которые не могут отстать от этого зелья, они больны. Везите их сюда, в каком бы виде они не были. А если не хочет ехать, маните его с этой бутылкой сюда. Дайте, пусть сосет, покуда доедет сюда. А тут Господь сильнее врага. Он услышит облегчение вот этот вот привезенный. Причастится и услышит облегчение. И в следующий раз скажет, поехали, мне лучше так. Другой раз перед третий, а потом и от храма не будет отходить. Потому и сказано, последние будут первые, и первые последними. Так не судите, да не судимы будете. Вы не знаете, какой конец каждый из нас. Эти вот наркоманы и пьяницы, если они каются и ходят в храм, падают и снова идут каяться, падают и снова идут каяться, идут как мученики. Это величина очень большая. Почему в Апокалипсисе написано, и смерть убежит от них? Как это понимать? Да вот так же и жить человек не живет, и умирать не умирает. Сколько нас таких, кто тут, в этом храме. Еле ноги тащат. Но нельзя застоя давать, нельзя поддаваться врагу. Пусть ты подметаешь, но ты, чтобы шевелился человек, чтобы не был... чтобы в движении был. Не нужна твоя работа, надо, чтобы пересилить дьявола. А когда пересилим, тогда убежит от нас легче, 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 легче. И глядишь, та, которая ползала, бегает. Тут подтаскивали к причастию 4 под руки. Или приносили, наносил. А гляжу, с храма бежит, вспомнила грех, кается. Келли. Так вот, глядите, как он заботится о нашей погибели. Больше, чем о своем спасении. Как лев рыкающий, сказал, кого поглотить и в грех вести. А сколько слышу. Больная совсем. Пойду в храм, расхворалась так, что едва поднялась. Но все же пошла. До полдороги дошла, гляди. И где ведь болезнь делась? Так вот и глядите. Именем Господним противяхся, вооружитесь на ней, убежит от вас, говорит апостол Павел. И вам говорю, и Господь предупредил, за труды плоды. А думаете, сказать, трудящийся любит Господь, понуждать надо. Мы много знаем, некоторые, а не делаем. Вот спрос будет. Ты же знал, а не делал. Тот, который не знал, да делал, тот меньше будет наказан. А тот, который знал, да не делал, тот много будет. Вы же слышите, это в Писании уже говорится это. Поэтому лучше меньше знать, да делать, чем много знать, да не делать. И в том году спрашивал, и позатот год спрашивал, и в этот год приехал и спрашивал одно и то же. Так а чего? Ну, недавно не возьмешь, конечно. И в лавре были монахи. Всю жизнь считают, помилуй меня Божий, на память не знают. Ну, не дано. А некоторые на память псалтырь знают. Так откуда он зашел? Неграмотный монах знает на память псалтырь. Конечно, от благодати Божьей он заходит. Потому и прививайте детям с самого малого возраста
Чьи отца ты матерь твою, да благо тебе будет долголетие на земле будешь и. Вы только вникните, какие веские, значимые эти слова. Если бы сын слушал отца и не делал так, как он хотел, а как отец советовал, не понес бы сколько скорбей, досады, нестроений, сколько он понес, а некоторые будут нести еще, а некоторые до последних дней жизни своей будут нести. За то, что дочь однажды не послушала мать, которая говорила: не делай, дочка, так, а дочка делала. И сейчас мучится. И еще некоторые будут мучиться долго, а некоторые до последних дней будут мучиться за то, что однажды дочь не послушала мать. Вот потому она на первом месте поставлена, это заповедь блаженства. Века прошли, тысячелетия, она до сегодняшнего дня живет. Уст самого Господа Боговидец Моисей на Синай горе получил ее. До сегодняшнего дня Академии Северо-Духовной сдают экзамены по ней, по этой заповеди. Чтобы они с малых лет знали эти слова. И если они ползают по полу и ничего не понимают, а в доме мат, они усваивают или плохие слова, которые вы говорите во гневе. Они передаются на них, они будут хуже вас. Не показывайте сердце, дети. Не говорите плохих слов никогда, только любовные, красивые, хорошие, благородные, значимые слова говорите, чтобы они впитывали их самого малого. А если мат в доме, это все равно, что открытое туалетное написано. И кто и слышит даже, окружающий, как брызги, очищающий туалет, разлетаются на других. Любовь на первом месте поставлена. И помните, что он сочетает человека человеку. Вы же слышите, в Писании это написано, в Евангелии. И что он сочетал, то человек да не разлучает. Ориентируйтесь на то, если Господь сочетает, люди друг без друга никуда, оба. Им жизни нет друг без друга. Эту благодать надо увеличивать, умножать, приобретать. А как? Бога снова же впереди ставить, причащаться, в храм ходить, чтить праздники, воскресные дни. Тогда Господь исправляет людей. Без недостатков ни одного человека нет. А как исправлять, чтобы знать? Что надо одному, то надо другому. Как у меня не один, так у меня не другой. Вот как исправлять. Тогда люди заодно живут. На первом месте любовь ставится, ласка, мир и богоугодное согласие. А мы Бога отвергаем и плоть впереди ставим. Плотской, она прилагается, она на втором месте. Богу это не угодно, тогда нескладности идут. Тогда нет благого мышления. Потому что Бога отвергли. И оправдываем лукавым себя оправдать. Не сошли с характера. Да вы еще не узнали друг друга, вы только 2 месяца прожили. Вот что такое без Бога. И нет ничего угодника, когда муж и жена живут в согласии, написано и подчеркнуто. На первом месте, как сказал, впереди любовь, ласка, мир, угодное согласие. Тогда Господи и мышление правильное, и люди по-иному выглядят. Они наставляют невидимого от Бога. И когда приходит кого на эту должность ставить, так как сговорившись, все общество скажет, вот его или его, или ее. Потому что брак венчан, потому что живут в Боге, они по-иному выглядят, эти люди. И мышление в них благое, и рассуждение в них правильное. И они расположительны к себе. Они и терпеливы, и выслушают, и прочее, прочее, прочее. От них исходит как бы, говоришь с ним, приятно говорить. И как сговорившись скажут, вот того или того или того,
Это от Бога. Все он, все им и все от него. А если он матершинник, да, дебошир какой-то, да, да все терпят от него. И вот его переводят куда-то. И как сговорившись, все вздохнут. Ну, слава Богу, наконец-то мы его лишились. Так вот, право и лево вам. Это же вы видите в миру. Это же на практике видите. А потом, если человек ленится и не хочет трудить, тогда Господь посылает ему болезнь. Не хочешь так спасаться, так вот так спасать. И стонет, и хромает, и прочее, прочее, прочее. А если продолжает не хотеть, а небо повелело спастись этой душе, 10-й дорогой не пойдет, тогда сляжешь вообще в постель и будешь под себя. Еще хуже. А все равно будет спасать. Этими скорбя. Он поругаем не бывает. Его не перехитришь. Перед человеком оправдаешься, а перед Богом нет. Он зрит тайное сердце человечества. Поэтому помните, что мы на виду между небом и адом. И все дела наши контролируются демоном и ангелом-хранителем. Ничего он, проклятый, не пропустит, чтобы не записать. Так же и ангел-хранитель. Надумал человек доброе дело сделать. Но что-то не получилось. Не сложилась обстановка. А доброе дело будет зачтено как сделанное, хотя оно не сделанное. Так же и бес. Дал мысль, человек согласился на грех, а не получилось, не сложилось. Хоть и не сделано, он записан как сделано. Потому что за свободную волю будет судим человек. Поэтому я говорю, блюдите, как мы все опасно ходим. Садясь в транспорт, Господь благослови, доехали, слава Тебе, Господи. Не давайте праздности уму. Используйте время. Читайте Иисусову молитву. Богородица, ангел, храните всем святым. Не дай Бог, чего случится, ангел смерти, засвидетельствует, душа была в Боге. Блажен раб его же обрящим бдящим. К этому слова Писания. То есть молящим. Над всеми имениями поставить. То есть все грехи его прощены. Вот как это велико. Поэтому это очень ценно. И так и написано. Блажен раб его же обрящим бдящим. А если музыка играла, сразу прямо в ад. Недолго же сказать, Господи, благослови. Сделали дело, слава Тебе, Господи. Ну вот так и живите, это называется в Боге. Понуждайте себе, за труды плоды. Трудящегося любит Господь. И детям прививает. Почему наши дети не устроены? И внуки. Да потому что беззаконник зачатый во грехах рожденный. А в невинца зачатая семья, да блуда рожденная называется. От него род не пойдет, она корня не даст, не благоволит к нему Господь. Почему Русь святая называлась Святой Русь? Да потому что ни одного так не было ни венчано, ни крещено, так ни одного было не венчано. Если есть возможность, так мать до груди не допускает ребенка, а вперед крестит. Вот так жили наши предки. А мы сейчас какие? И бабушка не венчит, и мама не венчит, и дочка не венчит. Так а что же мы хотим? У кого есть возможность, исправляйте. У кого нет возможности, уже кого-то живых нет. Читайте Благовещенский акафист Божией Матери. Там в 10 Микосе есть такие слова. «Ты бы обновила еси зачатые студни». Это детки, которые зачаты вне венца, это себе называется рожден от блуда. Потому им и нескладность, от него род не пойдет, он корня не даст, не благоволит к нему Господь. Вот эти слова сбываются на этом семени. Они не находят себе жизнь нигде. Все в них не впопад. Все в них ни на что нет мышления правильного. Потому что благословения нет Божьего на них. 150 Богородиц читайте. На десятки Царицы Небес прости жизнь и спаси семью. Мы отмалывайте сами и отмалывайте их.
и наставляйте их в Бог и подсказывай. И непременно будь завтра умирать, а сегодня успей повенчаться. И те, которые венчаются уже в преклонных годах, да и вообще после венчаются. Все слышат ощутимую благодать Божию. Такую легкость. Почему? Потому что снимаются грехи былых дней, ошибки, узаканиваются дети, ограждается дом венцом, и с души как такое бремя спадает. И это так ощутимо, что все как один, венчающиеся этим, уже после, говорят, почему мы это раньше не сделали. Это 20 минут на всю жизнь. Вот такое наше нерадение. Не потому он не хочет венчаться, что он не верит. Он верит и знает, что это надо, но он себя не понудит никак. Одним не дает игромания, другому наркомания, третьим вино. Кого чем берет. И от этого нерадения страдает поколение. Будьте мудры, яко змея, и цели, яко голуби. Если он пьет, ну, купите бутылку хорошую, покажите ему, да спрячьте, а потом выпьете. Ну а что с ними делать? Вот так вот приспосабливать. Будьте мудры, яко змея, и цели, яко голуби. Имейте рассуждение, оно будет даваться вам постепенно. А то мы только выучили «Отче наш» недавно. А сегодня пришли в храм, о, как легко, как это, батюшка, ты мне быстрее отсчитай, да исцелят, а мне ехать надо, мне некогда. Так это чего? Или сразу дай. Всю жизнь грешил, а теперь и сразу дай. Так ведь надо каяться, отмалываться, за труды плоды. Бесповоротность на греховный путь. Глубину покаяния просить Иоанна Предтечи, начальника покаяния. Больше всех рожденных женами, больше всех пророков назвал его Господь. Начальник покаяния. Первые слова, которые произнес на Иордане: покайтесь, ибо приблизилось Царствие Небесное. Этими же словами через 6 месяцев вышел Господь до проповеди. Этими же словами начал: покайтесь, ибо приблизилось Царствие Небесное. На первом месте это стоит. Недорого начало человеческой жизни, а дорог конец. В чем застану, в том и судить буду, говорит. Поэтому цените, что вы православны. Благодарите Господа. Утешайтесь этими словами, которые Господь нам говорит. Не бойся, малое стадо, ибо Отец благоволил вам дать Царствие Небесное. Поднимайте суету, сколько надо на потребу только, больше не поднимайте ее. Ей нет конца. Приобрел это, приобретаешь другое. Приобрел это, и то надо, чтобы удержать вот это. Так если весь мир приобрящий человек, говорит Господь нам же в Писании, а душу свою погубит, что даст выкуп за душу свою человек. В этом и написано: душа ценная, и тело ценнее одежды. Поэтому блюдите себя, будьте в Боге. И здесь будет легко, и в вечности будет надежда. А без Бога и здесь утяжелятся дни грехами нашими, и в вечности не будет надежды. Приходит: батюшка, жить не хочется, тоска, уныние. И ему 20 лет только. Почему так? Да потому что не в Боге живет, а в развратную жизнь ушел. И благо, если находит двери в храм, да, слышит облегчение, и тогда уже от храма не отходит. И Господь же нам засвидетельствует: Господь, не иди в дом мой, и отсюда только скажи слово, и выздоровеет отрок мой. Не трудись идти. Удивился Господь на этого туземца, язычника, сотника. Я в Израиле не нашел такой веры. Тем, которым закон дал, не нашел такой веры, как в этого вот иностранца.
иноверцы. Поэтому и говорю вам, обратился к ученикам и к народу, многие придут от востока и запада, и окажутся в Царстве Небесном, а те, которым бы быть бы в Царстве Небесном, те будут извергнуты вон. Поэтому не судите, да не судимы будете. Что вы мне говорите, Господи, Господи? А что я говорю, вы не делаете. Вот братья твои, мать и стать мне хотят и видеть тебя. Возрев Господь на всех. Кто братья мои, мать мои? Те, кто слушает Слово Мое, исполняет ее, тот не брат и сестра и мать. Вот что сказал Господь. В этом меру покаяния, вот эту глубину покаяния он предтеча дает. Начальник покаяния он называется. Примиряет даже вади, которые находятся во вражде, ушли с этого мира, и там примиряет. Такую власть имеет. Пользуйтесь святыней, пейте воду святую натощак. Она освящает человека. И помощь большая, когда удручение приходит в течение дня. Пол чайной ложечки выпить, капельку пропустите воды святой. И сразу будет ходить капля моря освящать. Берите вот эту воду, везите родным своим, те, которые лежачие, соседи, которых вы знаете. Особенно по женских болезнях очень помогает. Кто приезжает сюда, вот это ВИЧ и прочие вот эти вот неизлечимые, от которых врачи отказываются, они здесь лечатся и ощущают люди ощутимую помощь. И сколько не приезжает сюда, и всем дает Господь, хоть он и недостоин человек этого, а все равно дает Господь. Хоть немного, но дает. Вот на этом месте. Потому что Богу угодно оно, да и вы ощущаете. Потому и сказано, не одним хлебом будет сыт человек. За труды плоды, как и говорил, это держите в уме всегда. Уповайте на Господа. Уповающий на меня, да не постыдится. Напоминайте о Боге, своим примером исправляйте. Но вперед призовите ангела-хранителя, прежде чем говорить. Потому что он в другой мере и не способен слушать их. Его эти слова раздражают, он не может их слышать. Призовите ангела-хранителя, потом говорить. А то будете говорить, вам еще и обругают вас за это. Потом и сказано, не метайте бисера вашу пред свиньями, чтобы не попрали его своими ногами, обернувшись, не растерзали вас. Ему хорошего желаешь, он тебя еще обругает. Вот к этому же слова эти. Так, страны Гадаринской просили, Господи, вот то идет пределов наших, чтобы не было чего хуже свиней этих, которых потопилось 2000 в море. А самаряне удерживали Господа, побудь еще с нами, чтобы еще больше послушать Тебя о Царстве Божьем. Так вот. Но те, которым закона не было, и о Боге ничего не знали, те приняли веру вон как. А этим, которым и закон был, да не знали, что нельзя этого делать, а все равно делали. Свиньи им запрещены были, как нечистые животные. А римляне платили за них, это бизнес был вон какой. Как с ним расстаться? А это плодючие они были, эти свиньи. А юг, зелень, жуй, что хотишь, что. Поэтому и цена была для них. И они попирали закон. За это и потопил Господь, когда бесы просили. Нас легион сидит, нас много сидит. Если выгодишь, так пошли в свиней. И Господь повел, идите. Сбесновалось стадо все, потому что бесы в него вошли. Из крутизны бросились в море. И погибли все. Перепуганные пастухи побежали в город. Оповестили, весь город вышел. И видит это бесноватого, которого с цепями связывали, да оковами.
Он разбивал их и был гоним бесом. Ночью и днем в горах и в гробах кричал и бился о камни. Мучился человек. И насколько, что этим путем даже не ходили, потому что он нападал на всех без разбора. И ничего никто не мог сделать. А тут он сидит и одет, и в здравом уме, и все. И ужаснулись. Многие годы мучились с ним. Отойди от пределов наших, чтобы еще хуже чего не то не было нам. И отошел Господь на ту сторону Генерицерецкого озера и удалился от них. Потому что они не способны были за сребролюбие вот это принять Господа. Потому что слава человеческая для них была больше, чем слава Божья. Потому так вот и в пример нам поставили. Тоже мы слышим, что мне недостоит еще сделать, чтобы Царство Небесное наследовать. Продай имение, иди за мной. И юноша отошел в печали, все заповеди сохранил, а это никак не мог. Обратился Господь ко всем, как тяжело богатому войти в Царствие Небесное. И еще больше усилий. Слова свои, удобнее верблюд сквозь вольные уши пройти, и же богатому войти в Царствие Небесное. Тогда ученики: Господи, да кто же может спастись-то? Невозможное человеку, возможно Богу, ответил Господь. И тут же показал на Закхея. Проходя Иерихон, если можно сами Закхей сей бы старым метарем, то есть начальник на всеми таможнями был. Богат был, зело подчеркнут. А малого роста был, слышал много о Господе, я никогда не видел его. Побежал возлезенный, а я очень довидел тут хотячей минуте. Я говорю, приди на место, возрев Иисус, видел и рече к ним: Закхея, почався слезет, днесь в дому твоим подобает мы быть. По имени назвал его. И объявил, что он будет в дому в него. Обрадованный Закхей слез быстрее, побежал наперед, распорядился рабам, слугам и принял Господь. Одних рабов только было несколько тысяч. И принял Господь. И коснулась грешника, это благодать Божья. За столом воскликнул Закхей: Господи, пол имени мое отдам нищим, и кажется, в обиде их воздам четверицу. Вот так бывает у Бога. И невозможное становится возможным. И вам говорю, что вот силен и зло превращать в добро, где не ожидали. И тоже, который вчера обижал вас, досаждал вам, придет извиняться, потому что благодать Божия коснется его, и он переменит. Господь всем хочет спастись и в разум истины прийти. Если обращаются, так радость бывает на небесе, едином грешнице кающемся. Помните это. Благий человеку любится, он и называет. Потому и сказано: уповающий на меня, да не постыдится. Да благословит Господь вас, домы ваши миром, любовью, благополучием, угодным согласием. Аминь, храните.